В лесу Хуабачи исчезают люди, а техника сходит с ума. Это место называется Бермудским треугольником Трансильвании. Лес Хуабачу в Румынии известен своими изогнутыми деревьями, которые растут под странными углами, будто в каком-то аномальном поле. Местные жители верят, что это портал в другой мир. В 1968 году здесь исчез пастух, а вместе с ним и его стадо из 200 овец. Вскоре после этого в этом же месте фотограф сфотографировал объект, который очень напоминает НЛО. С тех пор десятки людей, посетивших этот лес, жаловались на сильные головные боли, тошноту и чувство тревоги, а несколько просто исчезли без следа.